Так, всем привет. Я вот бочки, где-то 1,20 м диаметром. Нет, не бочка, это мясорубка. Кости молоть. Попросили сделать вот такую работу. Пробила дно, протерла. Надо положить латки. Вот та латка, вот эта латка 70 сантиметров. 15 и 20. Такую вот необычную работу попросили сделать. Ну что там, диванные эксперты? Подскажите, шов хороший, нет? Или тоже ни хера не умею? Подделать не бежит. А вот оно масло, чтобы было доказательство. Внутри вокруг меня масло. Вот это все заварено, 10 сантиметров толщиной масла. Вот такая вот работка.